Давайте, спробуем. И один, два. Меня зовут Новоселов Евгений, я являюсь автором этого проекта. Эта идея возникла летом, э, в июле, когда я изучал опыт других городов, да, вот э, в контексте уличных инсталляций, урбанистики и так дальше. Тогда я успел э, сделать проект вот, и подать его э, собственно, в фонд. Вот, проект этот э, выиграл. Вот, изначально планировалось повесить меньше зонтиков и без лампочек на одном трассу. Вот, но э, я стал поговорил с Хозяевами вот и Мокла, и Черчиля. А, они очень положительно восприняли данную идею. А, и мы решили расширить а, проект а, и по количеству, и по качеству, и добавить эти лампочки. А, то есть это проект сезонный, на зиму они будут сниматься. Я думаю, они повисят еще месяц до конца октября. Потом мы их снимем. Просто останутся, крепление останется, все останется. И с весны мы вешаем все снова. Вот. И оно будет висеть опять это может весятся 8-9 месяцев вот так вот. По количеству даже не успели посчитать, пока, ну, около 100 штук. Вот. Стоимость проекта где-то порядка 32-33 тысяч. Мы, скажем так вешали и лампочки, и, э, скажем так, более качественные крепления выбирали, чтобы ну, оно, оно жило. Это была не инсталляция, а оно действительно стало какой-то такой частичкой нашего города. Она дарит людям улыбки. Вы вот, знаете, я как целый день здесь сидел, вот пока вешали э, зонты, вешали лампочки, вот многие люди улыбались, сфотографировались. Это какой-то вот позитив, да? Можно э, в социальных сетях очень много положительных отзывов. То есть э, людям нравится. Я считаю, что э, внешний вид для города он не менее важен чем внешний вид для человека поэтому э, мы должны делать такие вещи мы будем их делать это не последний, э, не последний проект и мы будем э, скажем так э, существовать другие проекты более масштабные э, и я думаю что будем делать наш город лучше я думаю горожане нас поддержат You never mind a true telephone Eu sigo